Блять, ну там вам придут какие-то чувеси, но а как всегда первая С коктейльчиком, а там что-то придут чувеси, которых я вообще не увидел, щу не мерзко Ой, мать, наверное, как всегда первая Ебать, тут школа лезет с третьим этажом, Охуеть. Опа, шо ты тихо? ха, Слушай, девочка, а ты не хочешь получить полипалу? Я тебя не боюсь, а поэтому не похуй. Вот а так вот даже. Ну да. А что такое, блядь? Потянула с нахуй, стоит до Ай, ты дура, мне ой. Завали да ебало, дура конченая. Я пока не мой коньяк. Ладно, водку с туманчиком можно тоже хлеба не потерялась в твоем ужасе. Ой, блядь. Ой, давай познакомимся, это тоже на проект. Да, давай познакомимся. Ну погнали туда. О, ебать, он видео охуенно. Охуеть. Да-да, три лифта. работает. Я уже жду Питер Пэна, нового президента. Ой, закрывайся. Не согласна. Так же тоже жду, блядь. Что там, девочки? О, hello, my friends, толки. Okay? Угощайтесь, угощайтесь. Я разрешаю. Да, блядь, не твое бухло, чтобы ты разрешал. Ты, блядь, сука, Дура. А чего он так бороза базарит? А рыжа, завлебал. Такая... <свят> Успокойтесь, все Ебаная чумоходка. Боже, девочки, почему я такая охуенная? Да ты прищала, а по тебе просто видно, аж прыщи вылазят. Да ты что, сука? Успокойтесь. <свят> Сказала по факту. Давайте выпьем. <laughs> какие мы охеренные. Кстати, я принесла с собой травку. Кто будет? О, моя ты золотая. Давай сюда. Опачки, давай. <laughs> Девушки, здравствуйте. Я вас перебью. Идите на второй этаж в свою комнату. Отсыпайтесь. И на следующий день с утра мы ждем на третьем этаже. Нам нужно обсудить с вами разговор что по поводу выгодно и знакомства с учителями. Оу, класс, <къех> Спасибо. Охуеть, это лучше, чем в третьем сезоне, даже во втором и первом. Ну, во втором и третьем был одинаковый дом, а у нас просто шик. Давайте уже ложиться и спать. Согласна. Если похуй Ну, все равно утра оставлю я хочу с тобой спать. Думаю, это я исправил. Реально, ложись. о май гад. Ой, блядь. Девочки, поднимайтесь. Сопляша смылетит. В общем, доброе утро. Нам говорили на третий этаж, давайте всех убедить и уже на третий этаж подниматься. Согласно. Якщо честно, я была шокована, когда побачила этих 12 девчат. У меня просто был шок. Ну что ж. Доброго ранка, девчата. Давайте знакомиться. Я директор школы Леди Панянок. Доброго дня. Ну, а я заступник директора школы Леди. Та ваша фея. Яка допоможе вам з усіма. А це ваш дворецький школи медію Султан Айсокін. Якщо чесно, я ну, 12 дівчат вважала не таких, я думала, вже так краще, ніж вторий сезон, хоча там буде менше дівчат. Хоча це перша зустріч, і я думаю, що це поки що норма. А, тому, девчата, цей тиждень, ця, цей рок, рік в школе Леди буде дуже маленький. Ну, и, короче, блядь, она типа говорит, что это будет короткий сезон, потому что здесь будет всего, типа, 8 или 9 недель на обучение, блядь, ну я вахуя была. Ах, тому спускайтесь вниз, убегайте вашу новую форму, та Потім будете приступати до навчання та перших завдань. А під кінець першої нідру першої неділі в школі леді вже будемо вдягати біле та чорне перо. Дякую всім.